Вот. На улице идет дождик. Дождик, вот он, такой дождик. А вы сели в самолете. Ребят, смотрите сюда. Видно вас там, да? Видно. Скажите что-нибудь. На улице, кстати, ливень. На улице жесть ливень, посмотрите, правда. А у нас вот так это на стоянку смысла не было бежать, и мы, уютненько. короче, решили в самолете посидеть. Да. Ну, тут огонь вообще. Да. Вовчик, а ты, может, что-нибудь скажешь? Повернись свое. Давай. 374. Парашютисты бегут. Во, чуваки. 374 взлет. Так, Вовочка, Полевой. сними наушнички, а то мне страшно. За тебя. Точнее, за себя. Слушай, а с нами еще падла какая-то укрылась.